Друзья, всем привет! Микрогород Лесу, Красногорск. Продолжаем работы. Помните, эту квартиру я взял на небольшую переделку, доделку. Вот на сегодняшний день как у нас работы продвигаются. Это детский санузел. Мы уже большую часть выложили плитку. В основном у нас здесь крупноформатный керамогранит. Вот как все выглядит. Ну, это, наверное, уже стандартно для всех. Запил под 45 градусов. Так вот колонны обходим. Все ровненько у нас в одну линию. Также вот здесь вот такая вот мозаичка у нас есть тонкая. Полочки из этой же мозаики. Довольно-таки красивое, интересное решение. Как по итогу получается. Так, подготовили потолочек. Сегодня звукоизоляцию заложим и зашьем потолок, чтобы в ближайшие пару дней закрыть полностью плитку. На этом все. Смотрите мой канал.